Зазрак неслыханный. Текст, а преднес Михаил Вршка. Фотографии Александра Матошевичева. Пришла си на крыдлах ветра майового. Пришла си вонява, повабна, ако ярный день. Пучок ружовый. Жярила вокол радость. Жярила краса. Принесла си кошик червених ружей. А твоему приходу с мишленков грешно в души найвеч ми са потешили донжуаны мужи. Ты смертельницы, ты невлюдни самотари. Вшетко са зменило в тен день, в ту прву месачну ноц, кеть пришла си. Лупенье кветов падали до зеленой травы, пред твое слово едно гадали, а били са найвернейши камарати. Чакали сме нетрпезливо приход твой, чакали сме, не тушиац ани, же себо принесеш тольку надгеру, только красной гравости, так и зметок, так у несвару, же ласка в мужских сердцах буде расти, ако поток попруткон дажди, же битки буду каждоденним зявом, а мы нич ведеть не будем. Не вееме, чо наконец са стане, чо принесе новый день, а чо са стане потом.